Здравствуйте, вы смотрите интервью, с вами Ян Ермешов. Сегодня мы находимся в Большом концертном зале филармонии, и мой сегодняшний собеседник известен всем любителям балета, и не только. Танцор Сергей Полунин. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте. Сергей, я когда готовился к интервью, очень много чего про вас прочитал, но даже в тех статьях, где, скажем так, они были такие восторженные, там все равно говорилось «плохиш балета». Это такой специально созданный имидж или как так получилось? Так получилось. А потом я на этом, наверное, по своей наивности или юности начал играть. Но это не помогло для работы, я бы так сказал. То есть это интересно звучит, такой плохой парень балета, но если ты хочешь работать, если ты хочешь делать какие-то яркие проекты, то не всегда это помогало и помогает. Вот. Но я на этом сам по себе как-то играл, но это, наверное, журналисты создали такой образ. Но вам в нем было комфортно или нет самому? Мне вообще, да, я не любил с детства быть в каком-то хорошем пространстве, когда все хорошо, когда ты все правильно делаешь. Мне было комфортно именно это сбивать. То есть как только я танцевал какую-то партию, и все были в восторге, и я находился на высоте, мне нужно было срочно что-то сделать, там, прийти на репетицию или что-то вот в этом неправильном жанре, чтобы начался какой-то негатив и сбить вот это вот, сбить вот эту правильность. Сейчас по-другому, может, думаю, но раньше вот не нравилось, когда люди правильно что-то делали или хотели быть правильным. Хотя вот в фильмах я люблю как раз супергероев, а не антигероев. А в жизни как-то наоборот. Вы заговорили о детстве. В 13 лет вы уехали в школу лондонского королевского балета. В 13 лет. Претендентов там же, там, по-моему, 14 мест, 13 сколько там? Там, ну, чуть полтора десятка всего где-то, да? Да, очень мало мест. И дорого это стоит. Такие большие довольно деньги, чтобы там учиться. Слава богу, нашли спонсора. Вот, а потом ты уже понимаешь, что тебе нельзя там допустить какую-то ошибку, нужно по максимуму работать, потому что, да, любая, ты считаешься как бы иностранцем, любая ошибка тебя могут выслать обратно домой. Для меня это был рассчитывалось как проигрыш, потому что задача была остаться в школе. Проигрывать не любите? Я так был воспитан. Я с 4 лет занимался спортом, гимнастикой. Вот, там ты всегда борешься за медаль. То есть там основная задача – это выиграть соперника, и там даже бронза это рассчитывалось, ну, как бы третье лучшее место. А как ваши родители отнеслись к тому, что вы уехали так рано из дома, притом так далеко? И как вам было? Комфортно, некомфортно? Мне очень комфортно, и я такой свободолюбивый человек. И для меня вот как раз, наверное, такой переходный возраст, когда с родителями, наверное, уже тяжело находиться, хочешь быть своим человеком. И я как раз в этот возраст улетел, уехал, и мне было очень хорошо. То есть у меня не было такого ощущения, что хочется вернуться домой. Я, наоборот, получил то, что как будто бы хотел, эту свободу и добиться чего-то прямо вот самостоятельно, самому. А для мамы, я думаю, было сложно, потому что концентрация именно была на мне много лет. В 19 лет вы становитесь премьером, самым молодым премьером королевского балета в Лондоне. Такого не было в их истории. Главные партии, все прекрасно. И тут в один момент вы говорите: до свидания, я ухожу. Все-таки, а почему? Ты всегда себе ставишь какую-то, наверное, выше планку, пытаешься куда-то еще добраться, попасть. Вот и я там, с 20 до 30 в таком, вот как в 21 ушел с Лондона, я всегда пытался куда-то еще идти, а не оставаться на определенном месте, где начинается такое зарабатывание денег, но стагнация чуть-чуть, нахождение на одном и том же месте. И я вот от этого всегда пытался
пытался уйти. То есть, да, в Лондоне роли менялись, возможно, повышались деньги, но ты находишься как бы на одной точке, там, в Ковент-Гардене, в Лондоне, там, вот именно там, а там еще и школа была, то есть я вот уже 5 лет находился на каком-то маленьком кусочке земли. Мне интересно было путешествовать, а там не так сильно, чтобы отпускали, не так сильно, чтобы свободного времени много было, или пробовать чего-то нового. Вот, я смотрел там телевидение, видел там актеры, которые интервью дают, там путешествуют. Мне было интересно вот это вот все попробовать, но я не знал как, кроме того, что вот надо было удалить все предыдущее, как бы, и вот нырнуть в какое-то новое пространство и, возможно, выплыть туда, куда мне хотелось. Но ведь это был громадный риск. Могло и не получиться. И могла пропасть вот эта популярность, могло пропасть деньги. А вообще для вас популярность, слава, что значит? Но популярность, и это всего лишь инструмент, которым ты можешь пользоваться для получения цели. Вот. И, например, ты танцуешь для людей. То есть важна популярность, чтобы люди туда пришли и посмотрели дело, там, искусство, которое ты делаешь. Это важно, потому что это завлекает количество людей, чтобы это все посмотрело. Вот. Просто быть популярным для ничего, это меня как бы, наверное, напрягает. Потому что зачем? Как бы я не такой общительный человек, чтобы просто там общаться с незнакомыми людьми, потому что они меня знают. То есть это не есть цель популярности, это, ну, как бы это не зачем. А вот завлекание их куда-то там на фильм или в театр, это важно. Почему решили стать актером? Вы же снялись в нескольких фильмах, и один из фильмов это «Убийство в Восточном экспрессе». Там просто россыпь звезд. Я себя спросил, чем бы я еще, вот сам себя. Там не выбранная какая-то дорога, а что бы я хотел попробовать. Это чисто свой личный ответ самому себе. И я сам себе сказал, что вот актерство – это то, что я хочу попробовать. Попробовал. И как вам? Пришел к тому, что мне нравится больше быть на сцене, театр, чем кино. То есть не такое наслаждение, не такой кайф, потому что ты на сцене в момент, там, сегодня, сейчас, и адреналин, эти эмоции, волнение перед. То есть они сильнее, чем сами съемки кино. Что для вас интересно? Вот что вас может заинтересовать? Что-то новое, личность, какая-то интересная личность, интересная песня, интересный сценарий, интересная, не знаю, идея, хореограф. Но это должны быть такие просто неординарное что-то, интересное. Поработав с кем, ты можешь какой-то новый получить, новый продукт. Ну, я имею в виду новое изделие чего-то. А сейчас получается находить это новое? Такое, чтобы действительно это было новое, чтобы это черпать. Получается, сейчас мы работаем над проектом «Мастер и Маргарита». Это новый балет, но я его пытаюсь сделать более как шоу. Не боитесь обращаться к этому произведению? Ведь многие считают его мистическим. Я как-то к этому прихожу, что она все-таки про что-то темное. То есть в этой книжке нету ничего светлого. То есть я ее начинал, думая, что через зло можно показать что-то добро, что есть и плохое, и хорошее. Как-то вот с этим поиграть, я понимаю, что там, во всяком случае, сейчас мы к этому приходим, что там ни один из персонажей не светится добром или чем-то хорошим. То есть все там как будто бы все согрешили, а там нету
такого какого-то света. Вот. Поэтому для меня это такая непростая книжка. Опять-таки, возвращаясь к вашей прошлой жизни, знаете, какой был образ такого волка-одиночки. А у вас сейчас 2 детей, любимая жена, да, олимпийская чемпионка Елена Ильиных. Как вы познакомились? Кто сделал первый шаг? Познакомились через соцсети. Современный способ. Современный, да. И я тот человек, который не общаюсь в соцсетях с людьми. Вот так тут получилось. Кто-то выкрикнул с зала: «Сергей, проверьте свои соцсети». Вот я просто вот услышал, выйдя на сцену, когда я кланялся публике. Я думаю, да, чего я действительно не проверяю свои соцсети, не смотрю, кто мне пишет. И думаю, вот дай-ка я проверю перед тем, как я удалю их. Вот я зашел и увидел Елену Ильиных. Она мне написала благодарность за фильм «Танцор». Документальный фильм она посмотрела. Вот, и я ей ответил. Ну, я как-то вот увидел ее, я знал, что мы будем вместе. Прям вот по ощущениям. То есть ваша интуиция вот здесь вас не подвела? Нет, есть вот такие моменты, когда я вот сказал, говорю сам себе, такой, да, вот это вот. Как изменила вас Елена? Дала мне центр, да, вот ощущение себя, ощущение счастья. То есть неважно, что вокруг происходит, ты всегда как бы счастлив. У вас 2 сына? Еще маленькие совсем? Совсем, да. Да, совсем маленькие. А вы бы хотели им свою судьбу? Вы хотели бы, чтобы они продолжили ваше дело? Хотел. Для меня это было бы легче их научить, потому что я это знаю. Но опять же посмотрим, где у них будет талант или предназначение. Мой маленький сын ходит такой: я буду доктором. Если он захочет быть доктором, он будет доктором. Вот, он также любит танцевать. Вот и видно артистизм. Вот, поэтому, если захотят в кино там, или в балет, я буду счастлив помочь. Вот, но если захочет там, быть доктором или еще кем-то, это их будет выбор. Спасибо вам большое за беседу. Я хочу вам пожелать удачных выступлений. Приезжайте в Красноярск, здесь вас всегда ждут. Спасибо, приятно. Моим собеседником был артист балета Сергей Полунин. Всего доброго, до встречи.